сизифлянину. Ты приватизировал время, ты тянешь его за собой, хотя очевидно уж даже, что сил твоих недостаточно, чтобы вывести. Вывести весь тот ком прошлого времени, который ты никак не хочешь отпустить. Оно каменеет на глазах, осизифливается и откатывается в тебя вместе с собой назад, не давая тебе и шага ступить вперед, чтобы продолжить свою жизнь, намертво вцепляясь в этот каменный клубок прошедшего времени. Ты раз за разом скатываешься вместе с ним к подножию своей жизненной горы и снова пытаешься идти вперед, закатывая этот камень на гору. Ах, если бы ты смог отпустить этот клубок времени, катиться вниз, а там стал свободным и легким, как птица. Ведь боги наказали Сизифа, а не тебя. Отпусти свое время. Сизифлянину